Для начала отгадайте загадку. С высоты срываясь, грозно он ревет, и об камни разбиваясь, пеной встает. Правильно, молодцы. Следующий. Мы с Надей решили рассказать о водопаде. О водопаде. Потому что нас поражает то, что он сильный и очень громкий и красивый. Вот. И мы так думаем, что Господь, Он имеет голос. Мы его можем слышать. Он может говорить просто, да, там с самого начала в Библии сказано. Сказал Господь. Он может говорить нам в сердце, Духом Святым. Иногда говорит через людей, через пророков. Но в Библии, значит, сравнивается его голос с шумом водопада. Если уж он возгремит, это будет громче, чем водопад. Голос его, как шум вод многих. Вот в Откровении написано. Водопад Кивач. Что такое водопад? Это река, которая с уступов срывается вниз отвесно. Вот тут такая схема. Река бежит и встречает мягкий грунт, и она его размывает, падает ниже и образуется вот такой водопад. И внизу такой колодец получается, как водоемчик такой, бассейн. Чтобы водопад назвать водопадом, нужно, чтобы вот эта высота была больше метра. А то, что до метра, это уступы и пороги. Надя, где находится водопад Кивач? Водопад Кивач находится в Карелии. В Карелии. Водопад Кивач находится в Карелии. Угу. А на какой реке? Суна. На реке Суна. Да, это самый известный водопад в Карелии. Мы взяли еще его, потому что это близко, это не надо ехать никуда за границу. Вот. У водопада Кивач 4 уступа. И они друг за другом спадают. Сколько, Надя, длина водопада? 170 метров. Да, длина водопада 170 метров, а высота? Почти 11. Высота почти 11 метров. Для сравнения, вот тот дом напротив, он как раз 4 этажа, это примерно 11 метров. И от него до нас, я так думаю, что метров 200 будет. То есть вот представьте такой водопад, он с высоты того дома и до нас идет по этой реке. Самый большой уступ, это последний, 8 метров высота. И мощь его такая, что вот в тихую погоду слышно тоже его за несколько километров. У водопада 2 рукава, вот этот правый он главный, а левый он сбоку падает под прямым углом. Вокруг водопада Кивач создан одноименный заповедник. Очень живописная природа, и много людей приезжает туда, но самостоятельно посетить этот водопад нельзя. Надо, чтобы собралась группа из 10-15 человек, заказала экскурсию, там оснащение особое нужно. Вот. Есть в заповеднике дендрарий, музей природы и разные экологические маршруты. Вот для сравнения, вот там вот люди, то есть вроде он кажется небольшим, а вот как люди там, вот, видите, маленькие такие, довольно-таки ничего. Значит, происхождение слова кивач, да?
есть несколько вариантов, несколько версий, что согласно первой от финского слова киви, что значит Камень. камень. А согласно второй версии от карельского кивас. Снежная гора. И от финского киевас пылкий, холеричный, горячий. Ну, все это отражает, в общем-то, водопад на камнях. Это вулканическая порода, называется диабаз. Вот. Когда она падает, действительно похожа на снежную гору, ну и такая бурлящая. Вот. Интересная легенда ходит о происхождении водопада Кивач. Легенда повествует о двух сестрах-речках, Суне и Шуи. Они текли вместе, но потом Суна, она с финского переводится как Соня, решила поспать и уступила своей сестре Шуе хорошее русло. Шуя убежала далеко, а Суна, проснувшись, увидев, что Шуя уже все убежала, решила ее догнать и, сломя голову, бросилась по скалам, по воде, по земле, не разбирая дороги. И вот там, где она как бы силой разбивала скалы, там и образовался водопад Кивач. Красота и мощь Божьего творения привлекает много людей. В 1785 году водопад посетил известный наш поэт, и в то время он был губернатором этого места, Аланецкой губернии, Гаврила Романович Державин. И с ним приехал вот его товарищ, исследователь Онежского и Ладожского озер, академик Николай Яковлевич Озерецкий. И он впервые оставил описание Кивача и рисунок его. Вот видите, еще не заросший такой лесом. Вот в самом начале как бы своего, когда их открыли. А сам Державин написал оду «Водопад», воспевающий красоту Кивача. Алмазно сыплется гора с высот 4 скалами. Жемчугу бездна и серебра кипит внизу, бьет вверх буграми. От брызгов синий холм стоит, далече рев в лесу гремит. Ну, это только первое, как бы, восьмистишие, там их 3, по-моему. Привлекал водопад и царственных особ. Его в 1858 году посетил император Александр II. К его приезду был построен мост с смотровой площадкой, двухэтажный дом и павильон, беседка, в общем. Вот. И очень понравилось Александру II. Вот беседка, это старинная фотография, сейчас, по-моему, этой беседки уже и нету. В то время водопад Кивач был вторым по величине равнинным водопадом Европы после Рейнского. А сейчас он 4-й по величине. Вот здесь можно сравнить, каким он был, с таким широким, сильным, и вот какой он сейчас. Вот. Причина того, что он уменьшился, это человек. Он как бы вот здесь вот водопад, вот, он тек вот со всей вот этой вот продолжительности реки, да, тут из озера вытекал, но человек построил плотины, вот здесь и гидроэлектростанции, вот здесь, то есть просто перекрыл, и чтобы гидроэлектростанциям было больше воды, вот они забирают всю воду, и Кивач течет только вот с 30-километрового русла. Поэтому такой вот маленький сейчас. Но он все равно прекрасен в любое время года. Весной его воды наполняют, как бы наполнены талой водой, и он такой шумный, полноводный.
Летом более спокойный, и можно увидеть вот эти вот ступени. Осенью он медленно течет, и, ну, только когда дожди, он так побыстрее, слегка убыстряет. А зимой кивач не замерзает, он даже под снегом, там с берега лед чуть-чуть есть, но он все равно течет и шумит, даже зимой. Ну и теперь для повторения, что вы узнали, запомнили, на какой реке находится водопад Кивач? Суна. Какая продолжительность и высота Кивача? 4 этажа. Да, примерно 11 метров. А продолжительность 170. Сколько уступов преодолевает? 4. И как переводится слово кивач? Камень. Камень еще, снежная гора и пылкий, страстный, да, горячий, холеричный. Какой российский император посещал водопад? Да. А кто написал оду водопад? Державин. Молодцы. И какова причина уменьшения мощи водопада? Человеком построил плотины электростанции, чтобы больше воды. Да, все, молодцы.